Привет. Ну смотри, мы сегодня на аварии. Вот. 76-я труба со входом через фундамент. Пробитие прямо внизу. Будем обе ветки менять. Резанемся здесь. Вытащим. Сейчас покажу, что внутри. Вот узел. Режемся здесь. Здесь. Вынимаем трубу. Засовываем новую. Разбалчиваем фланцы. Привариваемся в круг, чтобы было удобно крутить. И потом там. Ну, по мере возможности буду все это дело показывать. Вот, маска у меня сегодня без возможности присоединения камеры, поэтому будет, так сказать, от третьего лица. Мой чемоданчик с инструментом. Ну все, начали. Надо воду какую-нибудь, сейчас пена загорится. Вода. Здесь сливать сейчас замучишься. А кто там вроде сливать в этом? Ну и нет, вот там. Не должно быть, по большому счету. Ну вот и все. А вот отсюда хер его знает. Забитый, наверное. Та не протекала даже. Ну, забитый.
Ва. Ну что было? Не работает, не работает. Не работает. Ein gutes kleines Klassen habe ich probiert. Noch mal rein, das ist Подайте с водой стоит. А? Водой? Да. Давай, попробуем садить. Где ведро там? Ну, есть. Давай ведро поставим. Давай попробуем садить. Обратно ты отрезал, да? Да, сейчас надо посмотреть. Я не скажу, Да, все, отрезано. я не скажу, что там много воды. Не, там немножко. Уже отрезать, не сильно под водой не фигал, не прогревает. Трехтрубный, трехтрубчатый, да? Надо это, с продольными шлицами у них, ну, то есть здесь одна дырочка, Ага. другая, а там она прямо вся в этих. Ага. Как бы дикобраз драл. Тогда она прям ништяк. Не пофигу. Вот смотри, я брал себе Radius R3P. Ну, в принципе, недорогой, там 2000 с копейками, там, для 100 что ли. Ну, тот, которым я тогда резал себе. Вот ему пофигу, вода, не вода. Ну, кстати, рычагом. Нет. А какой? Старый, что ли? Ушатанный который? Ну, не ушатный, я с работы еще свой привозил. Когда мы с тобой 69-й херачили, 300 когда я распускал, она же с водой была, я распускал своим лежаком. Ну, я не помню.
пока. Не прям закрывается, не держит. Не прям закрывается, не держит. Сливать прекращаем, сейчас чуть появится. Ну, маленький такой специально. Сливать прекращаем, сейчас чуть появится. Ну, маленький такой специально. Да, ну, со второй трубы задачу снимите, а сейчас на первой снято. Труба. Водичка, осталось немного. Сейчас мы ее берем. Меня не должно там падать.
Усё. Подсвечу. А может там кончики не надо раскручивать? А варить неудобно будет. Пошла, Зайка? Пошла. Ну, всё, хорошо. Тут камеру выключил. Она не выключилась. Тогда включил. Усё. Капец. Оторвалась.
Сломал, Диман, все, легко. По шву прошло. Ну да. А тут металл нет, толком нифига. Кидай ее сюда наверх. Вторую пробуй. Сломаю. Не, вторая, по идее, не должна сломаться. Тебе приподнять немножко бы надо. На чем-нибудь. Ты право-лево крути, верти. О. Ты пробуй держи. Давай. Я верю в тебя, блядь. Что там немало трубы так, смотри. Вот и я там же. Да, чтобы запихнуть, чистить надо. А? Чистить надо, чтобы запихнуть. Да я почистил. Ну вот, смотри, торцанул здесь трубу. Вырезал сразу себе крючки операционкой варить. Вот здесь хрен подвесишь, во всю тут спускники всякие, крючки лежат. Сейчас трубу подведем. Один гусак я там уже сварил. Подведем сюда, можно будет спокойно, преспокойно стыковаться, варить. Небольшие неровности выела, но это не страшно, все проварится. Ну, как-то так. Потом покажу, что получилось. Саму сварку снимать не буду. И заряда на камере мало, да и смысла в маску я не ставлю. Все равно ничего не увидите. А уже финальную часть, так сказать, будет видно. Ну вот, первую трубу подогнали. Операция внутри. Работаем. Ну вот, все, что заварил, честным трудом, все пошло в землю. Ну вот и все. Ну смотри, работу я закончил, осталось тут краны обратно крутить с манометрами. Вот операция сделана. Там уже все готово, там уже ребята закапывают. Вот такой вот небольшой колымчик подвернулся. Ну как колымчик, работа. Починили отопление на станции скорой помощи. Такой у нас тут бардак. Ну ничего страшного. Ну чё, всем спасибо. Кому понравилось, ставим лайки. До следующих встреч.